Чернобыль находится всего в 110 километрах от Киева. Прошлым летом я побывала в зоне отчуждения, а сегодня, 34-ю годовщину со дня аварии, публикую свой рассказ об этой поездке. В зону действительно возят организованные туры. На контрольно-пропускном пункте на границе 30-километровой зоны сверяют документы, заранее запрошенными пропусками. Гиды объясняют правила поведения и раздают дозиметр. Поднятие шлагбаума знаменует окончание формальности. Первая остановка – брошенное во время эвакуации село Залесье. В Залесье встречаются артефакты, которых не встретишь в современном городе. Видно, что одной и той же тропой водят практически всех туристов. Время от времени я слышала, что в Чернобыль возят экскурсионные туры, но сама туда ехать и не думала. Не думала до тех пор, пока не слышала, что люди со всех уголков планеты Земля прилетают на Украину только ради поездки в Чернобыль. Посмотрев Чернобыль зону отчуждения в 2014 году, точно решила, что мне надо попасть туда. Первый сезон, на мой взгляд, оказался по-настоящему прорывным для российского кинематографа. Как и в плане съемки, так и в плане спецэффектов, как и в плане лихо закрученного сюжета, оторваться от которого было просто невозможно. Так все 10 серий смотрелись на одном дыхании, а после заключительной проходила мысль, как же это круто. Создатели фильма, подобно великим кулинарам, попытались создать блюда из множества компонентов. Мистики, фантастика, приключения, триллер, драма, мелодрама. И хочется сказать, этот микс удался действительно славно. Если вы еще не смотрели, то рекомендую посмотреть. Хоть это и не документальное кино, зато оно показывает подрастающей молодежи в доступной форме, как это было, что они могли бы прочувствоваться к этому времени, к этой эпохе. После этого начала рьяно изучать материалы, ведь я почти ничего не знала о Чернобыле, только негативно запуганные ремарки, брошенные обывателями, и рассказы папы о рыбалке в 1986 году, и что ему говорили на станции, где проверялась еда, что рыбу лучше закопать и даже котам не давать, которые узвонили. Спросила бабушку, она говорит, что помнит, и что трава была желтая, токсичного цвета под заборами, а мы жили 400 километров от Чернобыля. Я родилась в Полесье, на белорусской стороне, и это часть моей истории. Хочу я этого или нет. Там я провела детство. Нет у человека ничего прекраснее и дороже Родины. Человек без Родины – нищий человек, однажды сказал Якуб Колос, классик белорусской литературы. Когда я начала говорить, что хочу поехать в Чернобыль немногим близким, то на меня были устремлены широко раскрывшиеся глаза тех, кому говорила с вопросом «Зачем?». Там же радиация. Конечно, знавшим меня хорошо, это не было сюрпризом. Они-то знали, насколько это важно для меня. Но тем не менее, никто не отважился поехать со мной. Никто жил за океаном, никто жил в непосредственной близости от зоны. Конечно, подлила жару еще и нашумевший сериал «Чернобыль» с HBO, но к этому времени у меня уже было все запланировано. Полет через океан в Россию, потом на поезде в Белоруссию, на родину. Оттуда опять поездом уже в Киев, где я планировала провести неделю. Как раз попала на двухдневный тур на мой день рождения. Вот это было точно незабываемый подарок.